пока с горки я спускался, лбом я с орком повстречался. Чудеса же вдруг случились, мы под землю провалились. Вот так круто, вот так да. Вкусных мишек здесь гора. Пока мишек в шар лепили, мы кого-то разбудили. Пора дёру нам давать, от медведя убегать. От медведя убегали, только мы в тупик попали. В ксилофон я калачу, сбить сосульки я хочу. Три сосульки вниз упали, путь медведю преграждали. Чтобы выход нам открыть, нужно те сосульки сбить. Все мы ноты проиграли, лесенкой сосульки стали. Вверх с желейками помчались, с подземельем распрощались. Шар желейный получился, вдруг медведь тот появился. Злился Мишка и кричал, лапой я ему махал. В монстра шар желе пустили, под землей его закрыли. Вот так львенок насмешил, мопса к старту притащил. Состязания начались, первыми прыжки ввысь. Ах, мой песик, просто класс! Все барьеры взял за раз. Песик мой, он взял награду. Мопсик лишь одну преграду. На второй твой мопс застрял. Этот тур он проиграл. Тур второй мы начинаем. Далеко мячи бросаем. Снова пес мой победил. Первым мяч он притащил. Мячик мопс твой не нашел. И с кустом в зубах пришел. Третий конкурс, парарам! Сделать фото нужно нам. Чтобы мопса круто снять, нужно хитрость предпринять. Мопсик рожицу скривил, кучу лайков получил. Мопсик выиграл, ура! Новый тур начать пора. Всем на старт команду дали, и щенки вперед помчали. На дороге люк открылся, мопсик наш остановился. Мопсик громко зарычал, орка этим он спасал. В беге мопс не победил, но награду заслужил. Лучшая собака-барабака. Так не может продолжаться, тебе нужно расчесаться. Вот так странный поворот, у тебя там мышь живет. Только вновь чесать я стал, скорпион вдруг побежал. Только раз мы почесали, в гребне зубья все сломали. Вилки к ней мы примотали. Вилок нет, и их сломали. Нечего тут больше ждать. Нужно грабли в руки брать. Вниз к тебе я не спущусь. Очень я грабель боюсь. Я тебя сейчас сниму или лоб свой расшибу. Дочку нужно расчесать. Я спешу вам помогать. В землю с буром углубляюсь, за расческой устремляюсь. Цветных зубьев наломаю и расческу собираю. Вот чесалка, хоть куда, к оркам мне спешить пора. Глянь, какая красота! Не хочу я к вам туда! Я придумал, как нам быть, как малышку заманить. Орку сделали парик. Раз проводим, просто шик. Я такое же хочу. Подождите, я лечу. Модным сделали папашу. Львенку гриву разукрашу. Супергерои, суперлевы. Драндулет мой захрипел. Пукнул, стукнул, загремел. Эй, кабан, ты не мечтай, ехать всем ты не мешай. Ну, кабан, не надорвись, крепче колеса держись. Вверх я драндулет поднял, всем проехать мигом дал. Малышей кто обижает, тот на ветках погуляет. Только пса мы наказали, тучи в небе набежали. Туча краб тут нависает, крабов с неба запускает. Крабы в городе гуляют и прохожих всех кусают. Хватит, братец, отдыхать, пора город нам спасать. Лего-кубики возьмем и воронку соберем. Ее к туче поднесем, крабов в бочку наберем.
бы больше не летят. Кубики вернем назад. С братом отдыха не знаем. Бочку к морю оттолкаем. Бочку вверх дном развернем. Крабов в море мы вернем. Только крабы все застряли. Они в море не попали. Эй, братишка, тут, быть может, суперсила нам поможет. Крабы все по одному полетели вниз ко дну. Три цистерны быстро мчались и к большой скале добрались. Здесь туннелю пора быть. Значит, будем мы бурить. Да-да. Эй, малыш, ты не глупи. Во мне дырку не сверли. Как же нам вперед пробраться? Через гору перебраться? Эту сложность утрясу. Вас я всех перенесу. Вот и все. И нет забот. Ехать можете вперед. По асфальту мы пылили и к каньону прикатили. Вездеход на дно спускаю. Тут опоры расставляю. Пока мост я мастерил, динозавра разбудил. Кто меня посмел будить? Очень я хочу попить. Красный сок глотал, глотал, и я как рак вдруг красным стал. Не хочу я красным быть, надо желтого попить. Хватит сок весь выпивать, надо мне его убрать. Аккуратно Дина сняли и тихонько укачали. Вот опоры поднимаю, мост широкий раздвигаю. Мост, ну просто загляденье. Продолжаем мы движение. В назначение пункт прибыли. Сок по трубам мы залили. Сколько бутылочек сока мы с сестренкой начудили и татушек налепили. Чтобы было красивей, все облепимся скорей. Безобразие прекращайте. Мылом все скорее смывайте. Смыть татушки не дадим. С ними мы ходить хотим. Коль смывать вы не хотите, с дому прочь вы уходите. Как могла я так сказать? Нужно их скорее догнать. Ой, темно, и я боюсь. Но домой я не вернусь. Давай спрячемся в дупло. Ой, дятел клюнул мне в лицо. Эй, братишка, удираем! Дятел нас вот догоняет! Эй, пернатый, улетай! Моих деток не клевай! Стало в животах урчать, нужно ягоды умять! Их нельзя было глотать, будем мы теперь страдать! Им же больно, как же быть? Надо животы лечить! Съели синих, полечились, дальше в путь с сестрой пустились! Ох, недолго мы шагали, в яму в темноте попали. Надо деточек спасать, их из ямы доставать. Надоело в лесу жить, хотим в доме с мамой быть. Мама, в лес мы не пойдем, и татушки все сотрем. Не стирайте красоту, зацените вы мою. Чтобы в улей мне пробраться, нужно мне немного сжаться. Много меда не возьму, но чуток совсем лизну. Стражники меня схватили, королеве притащили. Вы меня, прошу, простите и на волю отпустите. Прочь его вы увидите и в кладовку посадите. Как удачно я зашла, столько меда я нашла. Стража, эй, ее схватите! С меда прочь ее тащите! Отстаньте! Брысь! Вкусно как! Я доедаю! Напрягаюсь! Дверь сдвигаю! И такое тут бывает! Гусеница весь мед съедает! Зла на вас я не держу! Улей ваш освобожу! Вот овечек запускаю! Гусеницу я усыпляю! Сей калачик покатили! Улей ваш освободили! Ты нас всех освободил, ты награду заслужил. Вот так бочка, вот тогда, сейчас объемся я тогда. Гены у меня шалят, вы верните все назад. Гены мы сейчас подправим и твое лицо исправим. Внутрь крови попадаю, клетку на пути встречаю.
Внутри клетки очутился. Центр к ядру я устремился. Лабиринт вот миновал. Люк в ядро тут отыскал. Чужаки тут не бывают. Хромосомы тут летают. Вот, хромосома повредилась. ДНК в ней развалилась. Нить спирали я спаял. Хромосомы вновь собрал. В генах устранил я сбой. Мне теперь пора домой. У скафандра сбой случился. Мой тут винт остановился. Не поломка с ним случилась. Батарея разрядилась. Кто зарядку дать мне сможет? О, митохондрия поможет. Провода к ней подключаю, и заряд я получаю. Я ее благодарю. Кислородом накормлю. Все, пора домой бежать. Пациента проверять. Зайцу все вернул назад. Гены зайца не шалят. Тесто вот я закручу. Круассаны замучу. Сейчас будет вкусно. Что тут папа час катает? Фу, это к пальцу прилипает. Что за странная тянучка? Меня сцапала липучка. Ты, малыш, не торопись и готовности дождись. Не желаю есть такое. Скажешь ты сейчас другое. Сейчас все заработает. Потолок вот пробурили. Все крутиться запустили. В лаве фрукты осушаю. В жернова их засыпаю. Сушка смолота. Ура! Вот фруктовая мука. В тесто мы ее всыпаем. Чуток фруктов добавляем. Время даром не теряем. Круассаны мы катаем. Вот теперь его берем. Смело в печку запихнем. Что такое? Что дымит? Папа, у меня горит! В воду я тебя сажаю, круассаны в печь пихаю. Круассан на вид ничего. А, как же это горячо! Должен я тебе признаться, вкусно так, не оторваться. Ни тянучка, ни липучка, настоящая вкуснючка.